Битбокс батл с холодильника. Ты зачем ты это делаешь за холодильником? Зачем ты это делаешь за холодильником? Битбокс за холодильником. Битбокс с холодильником. Скоро переходите по ссылке на этот канал. Вводите короче, введите это. Теперь заходите, нажимайте на это видео, переходите на канал. Потом нажимайте на эту ссылку. Там будет моя группа WhatsApp. Переходите по ней, и еще у вас все будет. Все, всем пока. За холодильником битбокс. Учусь битбокс за холодильником.